Зеленый пересмешник даже. Сегодня у нас тучи, солнца почти нет. Идем завтракать. Это африканская акация. Акация? А там собой. Здесь очень такое высокое дерево, такое Это морской ющ. классное. Кто это? Морской еж? Ющ. Ющ? Морской ющ. Вот такие здесь есть красивые цветы. Все в цветах, в деревьях. Вот такой у нас, по-моему, фикус в Россию везут. Вот такие цветы, пальмы. Есть вот такой цветок, желтый. Вот это маленькие. Идем завтракать. А я уехала, мне звонят одни, другие. Господи. Так, мы идем завтракать. Идем туда. В столовую, так называемую.